Всех приветствую на своем канале. Сегодня мы с вами поговорим, да и хочу я вообще показать, что у меня осталось от моих, получается, бройлеров со второй партии, и что у меня осталось цыплят. Как сказать, подвести итоги. Ну что, пойдемте сперва до бройлеров. Итак, вот наши бройлеры, вторая партия. У нас их осталось немножко. 11 штучек. 2, 4. Да, 11 штучек. Сейчас мы с вами взвесим их и узнаем, сколько они весят. Итак, скажу сразу. Видите, у нас у одного бройлера голова свихнулась. Вчера нормально все было, а сегодня смотрю, у него как-то набок голова. И вот теперь кушает, он как-то задом подходит, кушает. Ну, муж говорит, может убить. Я говорю, пусть будет. Вроде ест. Посмотрим. Ладно. На сегодняшний день моим бройлерам ровно 50 дней. Мы покупали их 8 апреля. Сегодня 27 но будем считать, что 28 мая. Итак, начинаем взвешивать. Вот наш бройлер, он убежал. Сейчас мы его возьмем и взвесим. Так, дорогой. Так, вставай. Сегодня я... Так, вот помощника. Так. Вес у нас 3300. 3200. Так. Отпусти. Ровно его поставь. Вот так. Ты его не держи. Все, бросай его. 300. Все, забирай, дочка. Так, вот 300. Берем другого бройлера. Давай. Ставь. Вот так. Вес. Кило 800. Кило 798, кило 800. Снимай, дочь. Ну и последнего мы взвесим. Третьего. Да, дочь, забирай. Вес у него 2600. Все, снимай, дочь. Итак. Вот самый маленький у нас был кило 900. Не самый большой, но один из, который покрупнее, получается 300. Ну вот смотрите, вот этого петушка мы не взвешивали. Ну, за 3. По таблице они должны быть в весе 50 дней от 3 килограмм. Там, если я не ошибаюсь, 3300 в этом разъеме, можно так сказать. Вот такой мы соорудили. Сейчас все пооткрывала им. Сетку. В сетку сперва поставили поддоны. На поддоны сетку постелили. Обгородили сеткой и обгородили мешками. И поставили этих бройлеров мы вообще отдельно от другой птицы. Полностью отдельно, чтобы они не контактировали, чтобы, не дай бог, не заразились другая моя птица. Но смотрите, моим бройлерам, еще раз повторюсь, этим 50 дней. Кашля у них нет, хрипа у них нет. Из 50 осталось всего лишь 11. Вот видите, который с кривой головой, он ест. Все хорошо. Кушает у меня эта партия. У меня начала есть корм, мегакорм. И поэтому я их до сих пор мегакормом и кормлю. Ну что, вот такие у нас показатели. Можно сказать, некоторые отстают, некоторые идут в ногу. Ну, конечно, жалко птичку. Из 50, даже 51 у меня давали один на падеж. Вот у меня, оказывается, не один, а сколько получается? 40. Ровно 40 цыплят падеж. Ну, что делать? Хрипы я не вылечила ничем. Получается, в этих 11 бройлеров хрипов нету.
кашля нету. С помощью чего он прошел, я тоже не знаю. Лекарства я давала разные, и байтрила давала, как по первости, и я была уверена, что я у него и тетрациклин, и метронидазол, и всякие еще разные лекарства, которые мне советовали в аптеке. Но вот уже на протяжении 2 недель я им не даю ничего, даже больше 2 недель. Да, не даю вообще ничего. Только раз в день даю отвар крапивы, из молодой крапивы. Все. И вот мои бройлеры не чихают. Теперь что, пойдем к маленьким цыплятам, которых у нас тоже из 89 было. Вылупилось из 100 яиц 89 цыплят. Из 89 у меня осталось всего лишь их 13. Пойдемте поищем их. Они у меня на свободном выгуле. Так что их придется поискать. Ну что, не заставили они себя долго искать. Правда, 3. Вот. Они у меня 3 цыпленочка. Остальные где-то во дворе бегают. Итак, они у меня, получается, тоже кашля нет. Хрипов тоже нет. Бегают, растут. Отстают, конечно, они в росте, это однозначно. Видите, по кустикам. У нас здесь такое помещение. Получается, не помещение, а территория. И вот они здесь у нас и находятся. Все, спрятались в кусты они у нас. Итак, все у меня живы, здоровы. Последний падеж был тогда, когда вот я снимала видео, получается. Но бройлеры подохли еще многие. Осталось 11. Из 51 бройлера осталось у меня 11. 40. Минус 40 бройлеров. Из 89 простых цыплят несушек у меня осталось 13. Минус тоже очень большой. Ну что, продолжаем жить дальше. Вам понравилось мое видео, ставьте классы, подписывайтесь. До новых встреч. Пока-пока.